Привет всем! Сегодня хочу вам показать, где у меня в машине еще и нашел сверчки, ну и на что вам обратить внимание. Так, ну тут блок предохранителей у нас. Так, сейчас, секунду. Вот. Здесь он у нас шатается. Как видите. То есть зимой все это будет, соответственно, громыхать. Чем холоднее, тем стуков больше. Здесь громыхает. Дальше, за этим блоком предохранителей, если руку запихать снизу, там, насколько я знаю, блок двигателя, если не ошибаюсь, пластиковая коробка. То есть я когда искал скрипы мои, я туда руку запихал снизу и нашел коробку пластиковую. Хрустит она, я не знаю как кто. То есть чуть затрагиваешь ее, она похрустывает очень сильно, притом даже в теплую погоду. Так что зимой она даст дрозда. То есть вот эта проблема. Дальше. Когда я тут все шевелил, нашел еще, что панель где-то он там, между стеклом. Ну, не знаю, как там крепление какое. По крайней мере, в этом месте где-то она, когда вот я за козырек ее шатал, она там постукивала. Пока сейчас временное решение сделал, это в распорку запихал бипласта, толстый слой. Посмотрим. Ну, при покачивании панели стук, вот именно стук, не хруст, исчез. Посмотрим, если это будет помогать, будем что-то на постоянку придумывать, в распор туда устанавливать. То есть, повторюсь, в основном стуки, хрусты появляются, как вот сейчас начинается сентябрь у нас скоро. Уже утром у нас температура 5-8 градусов плюса. И начинает уже хрустеть, стучать. Что же будет зимой, я не знаю. Дальше, что еще можно найти? Конечно, вся эта борода, передняя панель похрустывает. Тут уже, я не знаю, тут сам пластик уже такой, и ничего с этим не сделаешь. Также панель приборов еще раз я снимал. Уже там, не знаю, даже стекло вот это вынимал. Хотел там, ну, бесполезно, хрустит все. И походу это не устранишь. Дальше еще стук такой интересный. Впервые я встретил такое это на машинах. Сколько у меня было, первый раз с таким столкнулся. Ну, когда вот трогаешься, начинаешь ехать, прям стуки такие. Оказывается, все это смешно просто. Сейчас покажу. Не догадаетесь. Вот, виновник. Вода в бачке. То есть, когда воды не полный, ну, половина, вот эта вода, как-то, я не знаю, такая форма, видать, у бачка, что когда трогаешься, она это об края, ну, перекатывается, и об бачок прям стукается. И прям стук такой приличный. Первый раз я такое чудо слышу, вижу. Ну, факт есть факт. Такое дело есть. Не знаю, может, надо как-то его проложить, скорее всего. Но такая фигня. Вот сейчас опять воды налил. Чуть уменьшится, когда 1/3 выльется, останется 2/3 или половина, и начнется это стучание. Но я уже знаю, на это внимание не обращаю. Так, ну что, больше пока других замечаний нет. Все нормально с машинкой, бегает. Я скоро поеду через 5 дней на ТО-1. У меня прошел год, пробег 9000 километров.
Купил сам масло кастроловское. Ну, я 0В40 всегда лью, чтобы там они мне не втюхали втридорого. Свечки, наверное, куплю сам. Какие-нибудь Инжика или Денса. Рекомендованные. Ну, не иридиевые, такие простые. Ну, и все. Пока все. Все, всем пока. Подписывайтесь. До скорых встреч.